не ученых, не литературоведов, а просто тех, кто хотел бы прикоснуться к нашему национальному сокровищу, достоянию, которое, не потрогать руками, наверное, да, которое может войти в память, в сердце, и благодаря этому оживлять наш дух, помогать нашей душе и, наверное, помогать нам понять друг друга. Вот ради этого мы все сегодня здесь. Я думаю, что этот костер по праву должна была бы зажигать и Ольга Андреевна, и я ей предоставлю такую возможность. Но мне бы, конечно, очень хотелось рядом с ней видеть Людмилу Кузнецову, но, к сожалению, видимо, она не смогла подойти. Именно Людмила Кузнецова установила местонахождение этого дома, и Людмила мне помогла просто сориентироваться в Соколе, в краеведческих исследованиях по Соколу. Поэтому вот с ней, наверное, мы встретимся в Сокольском центре, и ее вам обязательно представим. Ольга Андреевна, я прошу вас пройти сюда. Еще, я думаю, вы согласитесь, что те, кто у нас третий раз уже поддерживают вот эту традицию всемирного значения, цветастские костры вот только что прошли в Павлодаре, в Новосибирске, они входят, это Канада, в Америке, в Соединенных Штатах Америки, пригород Вашингтона проводят цветастские костры. Очень во многих местах в Тарусе, конечно, откуда они начались, первого завтра в 12 часов, вот они тоже зажгут цветастский костер. В Тарусе самый первый состоялся в 1986 году. Получилось это очень случайно, но с тех пор вот эта традиция живет, и хорошо, что она во многих местах разрешена вот с этим живым пламенем, за что спасибо огромное Сокольской администрации Сокольского района. Это действительно тяжело получить такое разрешение, но вот они предоставляют нам эту возможность на этой площадке. Я думаю, что Татьяна Карпова, которая на третий костер приезжает, тоже будет тем человеком, который вот поможет этому костру загореться и этому пламени появиться. Татьяна Леонидовна, сюда вас прошу выйти. И надеюсь, что те из вас, да, кто тоже участвует в этом событии, разрешат, позволят вот это сделать еще детям. Мы сейчас будем такую безопасность, конечно, соблюдать. Вот мы, кроме взрослых, будем охранять, чтобы ничего нам с ними страшного. Те, кто еще себя считает детьми, пожалуйста, подойдите сюда. Мы тоже вам дадим возможность зажечь этот костер. Я думаю, что еще Сергей Александрович Лопотов обязательно должен к нам присоединиться. Он тоже в третий раз нас поддерживает. И это особый человек для нас, почему вы тоже услышите, узнаете. Сергей Александрович. Сергей Александрович. Да, значит, пока мы все тут собираемся, видите, как долго организовываемся, подступаемся, боимся. Вот самая главная миссия сейчас у Сергея Александровича. Я обращаю ваше внимание на то, что у нас есть костровой журнал. Пожалуйста, все, что вам не удалось сказать, или вы не смогли по каким-то причинам, вы можете там написать. Это может быть что угодно. Да? Ваше любимое стихотворение Марины Цветаевой или ваше отношение к творчеству Анастасии Ивановны, ваше отношение к Цветаеву в целом. Это может быть просто ваше видение того, что здесь должно быть, да, на улице Фрунзе, ваше отношение к дому, отношение к организаторам мероприятий, любые мысли ваши, которые вы здесь запечатлеете, можно их подписать, можно не подписывать, это ваше право. Вот пусть они остаются с нами, живут, можете полистать, посмотреть, что там написано по первому, по второму костру. Так, начинаем, да? Да? Без микрофона. Вот микрофон все удлиняет. Без микрофона человек говорит спички Александровские и Вологодские. А мы Вологодские. Хорошо. Я Александру ручкой помахала, когда ехала. И написала, что я к ним не приеду, потому что я уже в поезде в Вологду.
Сядем газетки. Добавочка. Наверное, надо было с той стороны, да? Друзья, у нас теперь есть гимн Цветаевского костра. Если можно, вот, Александра, поможете, потому что нужно сначала слышать, да, мелодию, подхватывать, у вас есть тексты. Давайте попробуем вместе спеть. Я думаю, что по завершению у нас тоже это получится уже более стройно. Александра, прошу вас. Можно на мелодию. Мы проводили такой конкурс и даже не ожидали, что откликнутся несколько композиторов сразу, очень разные варианты. Вот сейчас вы один услышите, может быть и другой когда-то подхватите, что-то вам другое еще будет по душе. Но самое главное, вот эти слова, которые написаны Сергеем Александровичем Лопотовым, я думаю, что они очень точно воспроизводят наши отношения к тому, что сейчас происходит, и к тому, что, надеюсь, будет еще происходить. Я еще буквально два слова. Написала музыку Ольга Анатольевна Малышева, сокольчанка, но, к сожалению, она приболела и не смогла приехать. Цветаевский костюм. Горит цветаевский костюм, осенним пламенем рябины, моих в честь родных сестер Анастасии и Марины. И каждый год костру горит, пока мы памятью ранимы, и не засохнет древовед Анастасии и Марины. Горит октябрьским тихим днем, теплом нам души согревая, стоит в кругу перед огнем, их светлый образ вспоминая. И каждый год костру горит, пока мы памятью ранимы, и не засохнет древовед Анастасии и Марины. Их вехи жизни день за днем, стихов стихию мысли, горит рябиновым огнем. Поленья шел, как осень листья, и каждый год костру горит, пока мы памятью ранимы, и не засохнет древовед Анастасии и Марины. И каждый год костру горит, пока ранимы, и не засохнет древовед Анастасии и Марины, и не засохнет древовед Анастасии и Марины.
я сделаю такую связочку, да, а дальше просто очень хочется устраниться, чтобы все шло каким-то своим, да, ходом таким свободным очень. Вот эти места, они связаны с такой трудной, горькой памятью, поэтому и памятью ранимые, если нас что-то задевает, да, если нам больно от того, что здесь, в этих местах, да, в военные годы, предвоенные, очень тяжело было и производство, тяжелый труд, и подростки заменили на Суханском комбинате ушедших на фронт мужчин, женщины заменили. Послевоенные годы голод был. Несмотря на все это, да, жизнь постоянно возрождалась. Может быть, это лейтмотив, потому что именно на землях крестьян села Воскресенье и Бердинка и основали вот это промышленное производство. И Воскресенско-Браевский храм, приход вот этого храма составил первый такой отряд рабочих на производстве. Действительно, в Печатке очень много было трудностей, пожары были, уносила жизни болезнь в 19 году. И тем не менее поселок возрождался. В воскресенье переименовали даже в Возрождение. Пусть это все возрождается, пусть это все сохраняется. И, наверное, все, что здесь прозвучит, еще должно нас согревать, радовать, потому что действительно не засохнет древоведы, не засохнет вот какое-то наше живое участие в этих событиях. И все мы еще не раз будем встречаться, собираться, делиться тем, что мы узнали, да, тем, что мы открыли через Цветаевский мир, через слово поэтическое, через слово мудрое, обращенное, конечно, и к горьким годам, и к той самой радости, которую здесь удалось пережить. На самом деле у Анастасии Ивановны внучка появилась первая, да? Сын женился, это семья, приехала Ариадна Сергеевна на фронт, и пусть разговор был тяжелый о том, где стоять архив Марины Ивановны, как сберечь вещи, принадлежавшие, одеяло Марины здесь тоже находилось на фронте, как искать ее могилу, первый разговор состоялся вот такой трудный на Вологодской земле, неизвестна была судьба мужа, надеялись на то, что он жив. Но была и радость, были светлые праздники, был клуб Суханский, куда ходили в кино, и музыкальная история с Лемешевым, да, вот это все звучало, это все было, и, наверное, это дарило надежду и подарило еще силы пережить новые напасти, выстоять и подать нам всем к этому пример. Вот дальше, пожалуйста, можно весело, можно светло, да, говорить, можно не печально, можно читать то, что удивляет, или то, что кажется странным, можно с листа читать. Если кто-то боится что-то забыть, сборничек Марины Ивановны у меня есть с собой, я могу его дать. Пожалуйста, я предоставляю слово сокольчанам, дуэт «Доверие». Ничего не путаю. Ничего не путаю. Мы доверяем. Да, дуэт «Доверие». И я думаю, что сокольчане хорошо знают Александр Хазов и Татьяна Орлова. Спасибо. Здравствуйте, дорогие друзья. Сегодня здесь с вами на таком торжественном празднике. И хочу сказать, что то, что мы сейчас поем, стихи Цветаевой, давно поются Сашей. Правда, не на каждом концерте, правду вам скажу. Он один пел, и мы вдруг решили вот все-таки вдвоем спеть эти стихи. Они совсем коротенькие, очень философские и светлые. Я не помню, где я пришел, но стихи выбрал не самые жизнерадостные, может быть. Нет, они светлые и красивые стихи. Все, кто здесь, они все поймут. Гитару не пишут. Не хочу ни любви, ни почестей, опьянительный не подкат. Даже яблочко мне не хочется соблазнительного сладка. Даже яблочко
хочется соблазнительного, что-то цепью за мной волочится, скоро громом начнет греметь. Как мне хочется потихонечку умереть. Как мне хочется потихонечку умереть. Вот и все. Не весь, чтобы воскреснуть. Итак, еще Саша написал буквально вчера вечером. Все-таки мы решили тоже участвовать в этом. Саша, давай вот так, все-таки на гитару. Вот как ты решил? А это Китайский костер. Сергей Лопатов, наш большой друг. Так, Саша. Горит цветаевский костер, осенним пламенем рябины воина в честь родных сестер Анастасии и Марины. И каждый год костру гореть, пока мы памятью ранимы, и не досохнет древо ведь Анастасии и Марины, и не досохнет древо ведь Анастасии и Марины. Горит октябрьским тихим днем, тьфу, костру гореть, пока мы памятью ранимы, и не досохнет древо ведьмы Анастасии Марины, и не досохнет древо ведьмы Анастасии и Марины. Их веки жизни день за днем, стихов стихию, дум и мысль горит рябиновым огнем. Поленья жжет, как осень листья, и каждый год костру гореть, пока мы и не засохнет древо ведьмы Анастасии и Марины. И не засохнет древо ведьмы Анастасии и Марины. У нас есть те, кто приехал издалека, пожалуйста. Есть Волокжане, Татьяна Кибыкина. Добрый день. Рада присутствовать на третьем Цветаевском костре. И хочу прочесть стихотворение Анастасии Цветаевой «Другу». Над двором и грязным, и пустынным в небе первая зажглась звезда. Задыхаясь жизненною тиной, вверх гляжу, когда же, о, когда крылья распахнувши за спиною, и скорбя тех, кто еще тут, помехи тела без конвою, пронесусь я вечером вот тут, над двором и грязным, и пустынным, над тобой ушедшая земля, до скончания лет сей мир покинув, и тревожным жалобам внемля, знаю,
знаю это за собою, ты меня зовешь, ушедший друг, связанный единою судьбою, виденный в единый светокруг. Вечером, как облако над скиньей, ты таинственно мерцаешь мне, благодатная звезда пустыни, указующая путь во тьме. Спасибо. Здравствуйте, меня зовут Павел Батуков, я из города Вологды. Прочитаю стихотворение, все повторяю первый стих. Стол накрыл, повторяю первый стих, и все переправляю слово. Я стол накрыл. Не весело вам шестером, на лицах дождевые струи, как мог ты за таким столом седьмого позабыть седьмую, не весело твоим гостям, бездействует графин хрустальный, печально им, печален сам, непозванная, всех печальней. Не весело и не светло, ах, не едите и не пьете, как мог ты позабыть число, как мог ты ошибиться в счете, как мог, как смел ты не понять, что шестеро два брата, третий, ты сам с женой, отец и мать, есть семеро, россиян на свете, ты стол накрыл на шестерых, на шестерыми мир не вымер, чем пугалом среди живых, быть призраком хочу с твоими, своими, робкая как вор, о, ни души не задевая, за непоставленный прибор сажусь незваная, седьмая, раз опрокинула стакан, и все, что жаждало пролиться, вся соль из глаз, вся кровь из ран, со скатерти, на половице, гроба нет, разлуки нет, стол расколдован, дом разбужен, как смерть на свадебный обед. Я, жизнь, пришедшая на ужин, никто, не брат, не сын, не муж, не друг, и все же укоряю, ты, стол накрывшись наших душ, меня не посадивший с краю. Стихотворение написано 6 марта 1941 года. Я приехала к вам первый раз. Привет из Ярославля. Я очень рада. Спасибо вологодцам за Цветаеву. Я думаю, что как это будет разгораться все дальше и дальше. Марину Цветаеву я могу читать очень долго, часа два, не понимаете. Вот. Ну, я прочитаю вот это. Я пришла к тебе черной полночью за последней помощью. Я бродяга родства не помнящий, корабль тонущий. В слободах моих между царствия черницы коварствуют, всяк рядится в одежды царские, цари царствуют. Кто земель моих не оспаривал, сражений у ворот не варил зарева, варева не жег зарева, самозванцами сами хищными все расхищено. У ворот твоих царь истинный стою ища. Спасибо. Это человек, который видел бабушку в 84 году. Вот так люди получается, что ну хорошо, она моя просто бабушка, да? Как я сейчас говорю, я работаю внучкой и тоже работаю бабушкой. У меня уже 9 внуков. А Люба видела бабушку, идущую по коридору поликлиники. Сегодня утром она рассказала Политфонда. И она говорит, я вообще молодая была, не знала, кто это. Не знала.
И вдруг... Я читаю. Да, но Шелест, говорит, Шелест шел по коридору, а бабушка, она такая, она никогда не обращала никакого внимания. Если ее фотографировали, она закрывала платком лицо, чтобы ей глаза не сожгли вспышкой. И ей было совершенно плевать, в президиуме она сидит или еще где-то. И вот среди нас есть человек, который, в общем-то, воочию видел бабушку. Да, я помню, я была тогда совсем молоденькая, думаю, надо же, мне заболел зуб. Я училась в литературном институте, и первый раз в жизни попала в поликлинику Минфонда. И я сижу, мне вообще-то не до чего, у меня зуб болит. И вот, значит, тут в очереди везде так сидят на лавочках. И она пролетает, вот буквально летящей походкой. Вы знаете, вот, причем возраст уже такой очень большой, совершенно седая белая. Вот это ее стрижечка такая классическая. И вот так вот весь народ, вот так вот. А я же не знала. Хотя книгу Анастасия Цветаева я к тому времени прочитала. Я Цветаева пришла через воспоминания Анастасии Цветаевой. И она меня подошла вот как лично сама. Я слышу Цветаева. Я сидела, я влюблена была в Цветаеву до невозможности. И вот это то, что она жила, вот этот живой осколочек Марины Цветаевой, мы знаем вот эту спаянность двух сестер, да, и в принципе это живой осколочек Марины Цветаевой прошел. И да, вот как вы сказали, она вообще шла ни на кого не глядя. И вот это как вот сколько уж ей лет было, да, она просто летела мотыльком. Это ей было уже под год, под 90. Да, много. Так что вот, а сегодня я была очень рада видеть ее. А это бабушкина любимая Марина. Она очень короткая, она очень характерная вообще для России. Если душа родилась крылатой, что ей хоромы, и что ей хаты, и с хам ей, и что орда. Два на Руси у нее врага. Два близнеца, неразрывно слитых, голод голодных и сытость сытых. Таня, поближе и погромче. Я хочу еще поблагодарить всех, кто старался уже на жителей. Я уверена, что будет и 20 людей и так далее. И особенно хочу поклониться, конечно, Ольге Андреевне, которая в немыслимом расписании встреч дел нашла время и приехала к нам. Спасибо вам, Оленька. Так, извините, сейчас что сделала бабушка? Можно я расскажу, да, на секундочку? Я боюсь, я громко говорю. Что бы сделала сейчас бабушка? Она бы сейчас так раз бы и встала на колени. Мне было 9 лет, мы идем по Тверской, но это была еще улица Горького. И вдруг, я не знаю, кто, видимо, какие-то люди помнили, да, вот образ Цветаевой, знали. И вдруг перед нами, мы идем к дому, к дому директору, и вдруг бахается, совершенно седой старик, бахается перед бабушкой на колени. Люди так нас обтекают, там ходят. Бабушка, что делает? Начинает плащами, зонтами, на все случаи жизни, вдруг дождь пойдет, солнце на голову попадет, у тебя волосы вылезут, уже атомные испытания, она все откуда-то знала, не знаю откуда. Радио в доме не было, телевизора в доме не было никогда. И бабушка бахается перед ним на колени, а я 9-летняя, на моем уровне глаз стоят два старика, да? И она ему говорит, а он ей на ручки Цветаева. Бабушка так глядя, сказала, что вы мне ручки целуете? Вы лучше пришли бы и помыли мне полы. Или картошку принесли. Так что я тоже могу сказать. Она это сделала, она бахнула на колени. Мы как-то отдыхали в Коктебеле.